Всем братюни, всем привет, братюни, с вами я, Крейш. Сегодня я покажу вам один механизм, как построить костер Minecraft Pocket Edition. Minecraft P 0.14.0. Это, наверное, на всех Minecraft P, и, может быть, даже на компьютере работает. Костер выглядит вот так, вот смотрите. Вернее, это вообще не костер, но похоже немножко на костер. Друзья будут спрашивать, как так сделал, братан, научи. Для начала вам понадобится факел. Потом вам понадобится вот такая вот лодочка, дубовая лодка. Ставим вот сюда вот факел. Так, нет, подождите. Так, немножко пониже спустимся. На факел ставим раз, два, три, четыре. Четыре лодки. Потом сбоку вот так вот раз, два, три, четыре. Что не ставится? Все, поставилось так. И теперь вот отсюда вот сбоку ставим. Ты чё? Ты чё нафиг? Два, три, два, три, четыре. Да в смысле? Вы что, прикалываетесь? Лол. 3, 4. Так, все, 4 сделано. Теперь с этой стороны. 3, 4. Смотрите, уже более-менее похоже на костер. Давайте мы еще немножко приукрасим. Давайте возьмем. Ну, короче, вы тему поняли. Это я сейчас буду украшать здесь понемножечку. Интерьер буду делать, ёпта. Так, вот. Так, все, вот оно. Давайте вот это вот возьмем. Оп, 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 оп. Не подумайте, просто розовое. Я захотел поставить розовое. Так. Так, так. Так, так, так. Так, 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 так. Мне кажется, вы ни у кого не увидите на канале этот костер, потому что это, ну, наверное, я сам придумал, ну, потому что я сидел такой. Я хотел, сделать вам обзор, типа, в гонки поиграть со своим другом, ну, потом смотрю такой, может сделать. Факел поставил, и на него как-то лодку вот так вот поставил. Я думаю, что за фигня, ну. И решил для вас записать. Так, берем потом вот этот вот блок. Так, давайте вот эту. Какой блок? Серьезно, вот смотрите, как костер немного похож, только у вас немного палит то, что типа сесть в лодку пишет. Так, вот так вот, вот так вот. Ай, уйди, уходи. Так, почти доделали, кстати. Я вам покажу все, что я сделал. Так, кстати, я хочу сделать одно видео, только я буду в ускоренной съемке это все записывать, как я делаю все механизмы, которые я делал только. Так, вот, кстати, и получился наш костер. Прикольненько, кстати, получилось. Это мои фейлы неудачные. Вот. Я лох. Ладно. Так, все, главную суть я вам рассказал. Это я просто украшаю, вам это не надо. Просто мне делать нечего. Так, ага. Так, я хочу кое-что попробовать. Вообще, чтоб чётенько украсил. Ну, ёлы-палы. Все, понял. Так. Вот так. Ну, падла, не ставится. Вот. Давайте вот так вот что-то сделаем. Типа того. Где? Так. Все, почти доделал. Мое творение, ёпта. Так. Вот так. Мне бы сейчас не помешало в ускоренной съемке. Уйди отсюда, я тебя ненавижу. Ты всю траву жрешь на сервере. Но это не сервер, это мой мир. Вот смотрите, что она делает. Уйди. Уходи. Нифига себе, с первого удара. Я не знал, что алмазный меч наносит такой урон. Но он на 7 урона наносит. А у овцы вроде 6 хп. Так. Ну, так. Ой, как я устал уже делать. Просто я только уроки поделал, только ходил гулять. Это вообще такой бред. Так, я, кажется, вам уже рассказывал, почему я не записывал видеоролики. Так, стоп, я вообще правильно делаю? Нет, я неправильно делаю, но пофиг вообще. Пофиг, у меня сейчас времени нет туда делать. Я хочу для вас какой-нибудь видеоролик запилить. Наверное, я про Skyward запилю. Да, я, наверное, сейчас Skyward запилю. Прикольненький такой. Попытаюсь затащить, ёпти.
Ладно. Короче, вот типа того у нас получилось. Вот прикольненько так. Даже заскриню. Так. Оба. Так, так, так. Селфи, селфи. Вот так вот прикольненько получилось. Так, выходим с третьего лица быстренько. Нет, я, наверное, сейчас с вами буду прощаться. Ну чё, братюня, спасибо за просмотр, ставим лайки, подписываемся. И также напоминаю то, что извиняйте, пожалуйста, то, что долго не записывал, самому печально. Сейчас для вас еще один видеоролик запишу. Почему я его бить не могу в третьем лице? Ладно. Ну ладно, с вами был, как всегда, Крэдж и Мистер Зомби. И всем бай-бай. Пиу, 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 пиу. Бай-бай.